Фатимочка, я вчера проголосовала. А почему ж вы плачете? А я переживаю, вдруг поправки не пройдут. Да пройдут, пройдут, пройдут поправки, не переживайте, не переживайте, конечно, пройдут. И Путин останется с нами. И Путин останется с нами. А мы с ним навсегда будем вместе. Дай Бог, чтобы так и было.